Ну что, вот он, первый пуск. Топка вся шамотная. Дрова сырые. Это у нас подача воздуха. Вот. Заслонка подающая. Это консоли под брус будет. Ниши сделаны. Кирпич старинный. Задвижка самодельная. Использовали стандартную, но делали, потому что размер трубы таких задвижек нет. Вот тоже подача воздуха. Воздух будет подаваться вот сюда, вот в эту щель. Вот она, эта щель. Блин, греет аж на этом расстоянии. О. Тепло через 1,5 метра чувствуется. Даже дальше. Капец греет. Швы делали специально такие. Такой запрос. Вставлялись вот всякие декоративные кирпичики. Это покупались такие, это старинные. И вот тоже старинные. Вырезались всякие. Вот что находилось. Вот следы лап кошачьих. Вот одна, 2. Их тут по массиву много раскидано всяких. Вот тоже следы животных. И всякие печати. Вот. Все, задавайте вопросы, обязательно отвечу. Всем спасибо, всем пока.